стоим? Будешь ехать, допустим, попал, я думаю, что она прицельная. Попал, я думаю, что она прицельная. Sonst stell ich dich aus deinem Ding raus. Im Orchester und unter den Sängern spielen auch sie nicht vom Blatt. Und Ettinger ist es nicht gelungen, das schnurrende Räderwerk ausreichend mit Öl zu versorgen. Es lief alles andere als geschult. Es ruckelte immer wieder kräftig im Kasten. Anders das Bühnengeschehen. Dort war Boulevardkomödie von Anfang. Выйти из группы не смогла. Этих лет Джокович выиграл 10 титулов на турнире Большого шлема. И он стал всего лишь третьим игроком открытой эры. Нифига себе! Из машины бегом! Из машины! Не газуй, блядь! Ёб твою мать, блядь! Говорю, не газуй, блядь! Маленькие дети. Мудак ты, сука! Тихо, зацелил здесь. Саша, уходи, тетенька! Блять, тоже идут, что не видят, что ли? Такой удар, блядь. Можешь уйти только. Блядь.
что ли, блядь? И конкуренция, безусловно, между ними будет очень серьезная, потому что Люкс очень похож на маленький ноутбук золотистого цвета, который помещается на ладонь. У него есть вращающийся на 180 градусов сенсорный экран диагонали 5 дюймов, также клавиатура, динамик и высокочувствительный микрофон. В клавиатуре также встроен сканер. Батя, молодец, блин! Это сука! Так разве можно? Ёбаный в рот. Твенты и Вилии, неприятельская конница и пехота повели частичное наступление на наши войска в районе Шервинты. На остальных путях к Вильне без перемен. Французская печать сообщает, что турки возводят сильные укрепления по всей Сирии. Псих больной. О, он вообще не в адеквате. При какая авария? Ох ты, пидорас! Охуеть! Фига там, опа, на.